Так, ребята, всем привет. Это опять Техновиталь. Ну, вы уже поняли, блядь. Вот. Так, короче, что сегодня будем-то вытворять-то, ребятушки? Вот. А сегодня будем заниматься инженерно-технической хуетой, которая на самом-то деле хуетой не является. Короче, что? Я нашел во время уборки у себя на балконе вот такую вот бензиновую зажигалку. Я хуй знает, блядь, откуда она у меня вообще появилась. Ну, типа подъебос под зиппа, ноунейм. Въебал ей кремень мощный. Короче, сейчас, то есть устройство здесь одинаковое, как с зипарем, потому что другого еще не придумали, но бензиновая зажигалка это самая ненадежная зажигалка, наверное, на всей планете. Ну, устройство все то же самое, то есть ватный наполнитель внутри, из ваты, винт, под ним пружинка и, собственно, кремень. Вот. Ну, кремень я поставил от Крикета, который нашел на ближайшей помойке. Вот. Что-то она еще даже дыметь пытается, блин. Хотя там уже давным-давно ни хера нету, ни бензина, ничего. Ну, короче, сейчас будем думать, как ее заправить, блин, и чем ее заправить, блин, чтобы не переплачивать за бензин-то зиповский там или какой-нибудь еще. Так, ну что, ребят, давайте прикидывать хуй к носу. Вот, так, в общем, что у меня тут есть в моем загашнике. Так, корпус пока нахуй. Так, пойду пороюсь. О! Вот что нашел у себя в закромах, блин. Бензин галоша. То есть это уровень, то есть это высоковоспламеняемый бензин, блядь. То есть уровень, наверное, 98-го бензина. Ну, то есть, по крайней мере, блин, горит он, что пиздец называется. Так, ну что, давайте попробуем заправить вот эту вот китайскую поеботину галошей. И посмотрим, будет ли гореть эта хуерга, блядь, ебаная, на этом бензине. Так, для этого нам что понадобится, ребята? А для этого, ребята, нам понадобится шприц с иглой. Ну и, собственно, бензинчик. Вот, стоит эта дрянь очень дешево. Так, ну что, давайте. А сейчас дело техники, ребята. Сейчас просто-напросто. Что мы делаем-то, ёпт вашу мать? Сейчас мы набираем галоши через шприц с иглой. Собственно, блядь, сам шприц, блядь. Запомните, ребята, блядь. Инженер это такая хуета, которая пока не напьется, ничего не сконструирует и не сможет сделать. Так. Так, ну что, пошел, родной. Да ёб твою мать, блядь. Сука, ёбаная камера, блядь. Ладно, сейчас прихуячим ее на место. Блядь, штативы, блядь, говно китайское, ёбаное. Так. Технические неполадки. О. Так, ну что, давайте отсасывать шприцем галошу. Продолжим. Опа. Так, 2 миллилитра у нас есть. Хорошо. Так, ну что, делаем инъекцию, прививочку этой китайской ебаной в рот зажигалки. Так, ну давайте так, аккуратненько так. Так, там камера не сбилась, блядь. Угу.
блядь, штативы эти китайские, блядь, ебаная дрянь. Так, ну что, давайте, аккуратненько. Аккуратненько. Ага. Прививочка. Тебе зажигалочка. Злоебучая. Подъебка под зиппа. Так. Кстати, фитиль цел. То есть фитиль нормально. Так, ну что, 2 миллилитра, я думаю, недостаточно, чтобы пропитался гнилой наполнитель. Может, он не гнилой, ребята. Так, ну давайте еще, блядь, въебем. 2 грамма галоши. Так, а потом будем дожидаться, пока пропитается система. Так, оп. Ага, ну еще двоечка. Кстати, ребята, бензиновые зажигалки, они самые хуевые. Я верю в газ. И не зря, поверьте. Так, ну что, еще прививочку. На, скотинка тебе. Так, аккуратненько. Угу. Угу. Поперла. Так, не, еще нихуя она не поперла. Так, ну ладно, хуй с ним, блядь. Пусть будет пока 4 грамма. Прививочка. Бензиновая. Так, сейчас, блядь. Это все вставляем в корпус и ждем. Некоторое время, а может уже не надо ждать. Не, надо подождать. Да, правильно. Будем ждать. Пускай пропитается, а пока уберем заправочные инструменты, ребятушки. Интересно, на галоше загорится эта хуйня или нет, блядь, китайская. No name. Я даже, ребята, не знаю, сколько лет у меня эта зажигалка-то провалялась-то, блядь. Подъебос вот этот вот. Вон, посмотрите, no name, блядь, полный no name. Но принцип один и тот же. Блядь. Ёбаный рот ты, блядь. Так, ну что, ребята, прошло 10 минут. Ну, чуть больше, может 15. Когда зажигалочку я заправил галошей. Так, давайте попробуем ее зажечь. Вроде запах пошел бензина. Давайте попробуем зажечь ее. Но, опа. Зажглась. Да, горит. Галоша горит, блядь. Вот, сука, ебаная хуета, блядь. Нормально. Это все с учетом того, что бензин галоша, он стоит гораздо дешевле зипповского бензина. Да, ну горит. Так. Кстати, довольно ровненько горит. Так, что, давайте прикурим. Человек-то я курящий. Вот у меня есть Винстон. Вот, кстати, трофейный. Так, ну что, прикурим? Бензиновая зажигалка тушится просто-напросто закрыванием крышки. Ну вот и все. Так, интересно, повторно она зажгется или нет? Давайте посмотрим. Вроде как фитиль пропитан. Ну, больше на 2 дня не хватит, конечно. Придется перезаправлять. Блять.
Да, горит. Ну все. С вами был блог Техно Виталий. Пока, я покурю.